Всем привет, друзья! Сегодня мы пойдем в заброшенный дом престарелых. Так вот, сейчас будем заходить. Ребят, сейчас мы хотели тут пройти через передний ход, то есть через ворота, но ворота были закрыты. Вот видите? Эти ворота закрыты, и та самая дверка тоже. Она, если честно, сломана. И поэтому мы пойдем через этот ход. Не знаю, почему мы раньше по нему не пошли, но, видимо, мы этот ход заметили. Это беседка, да, Вань? Нет, Москву. Держу. Давай. Вот так. Вроде бы никого нет. Может, через один ход пройти? Пойдем? И без разницы, да, чтобы было экстремально. Блин, и так экстремально. Прям страшно, пипец. Раньше было не страшно. Но мне было страшно, тебе было не страшно. Бабульки? Бабульки. Так вот, ребят, мы сейчас в беседке. Ну, вроде бы это беседка. Я не знаю, где мы сейчас находимся. Не пугай. Ну вот тут уже дом престарелых. Нам чуть-чуть осталось. Если мы Вы соберем... спросите, почему мы тут сидим? А мы тут сидим, потому что там опалево. Там сейчас люди ходят. Ну да, мы так и планировали, как бы, чтобы было экстремально. Что за фигня? Ох, щит. Ладно, ребят, встретимся, когда я уже буду Заброшки. около этой заброшки. Все, ребят, мы подходим потихоньку к заднему ходу, ну или выходу. Нас чуть не запалили, гляньте. Ужас. Ладно, пойдем дальше. Страшно. Так, через окно, что ли? Не знаю, иди так. Как так? Блин. О, а что-то уже стрёмно становится потихоньку. Так, Вань, давай через задний пойдем. Тогда. Да. Мы пойдем. Вот смотрите, это старый дом престарелых. Здесь сидел. Люди, кажется, при Мифу здесь что-то случилось. В смысле сидели? Лечились. В смысле? Вот, ребят, это задний ход. Вот мы сейчас попробуем через него пройти, но я уверен на 100%, что мы через него не пройдем. Ну да, попробуем. Ты помню? Тебе показалось. Я помню, мы вот через оттуда его проходили в предыдущий раз. Пойдем так пройдем. Я так пойду. Вот, смотрите, там комнаты или что, я не знаю, что там в доме престарелых на самом деле творится. Да. Заперто. Пойдемте дальше. Пойдем. Так, смотрите, мы попробуем себя пробраться через второй этаж. Пойдемте. Пойдем. Что ты? Блин, она трясется. Ты снимаешь? Да. Вот сюда, сними.
Не, здесь Закрыто? закрыто. Не идет нам сегодня. Пойдем через передний все-таки. Не, тут еще один. Ваня, не Ну Ваня. да, я имел в виду через этот. Вот, пойдем. Сейчас. Это если... Ух, щит, чуть упал. Это если что, ветер дверку закрывает. Пойдем, Вань. Кирпичом еще прижу. М? О, бля, ботинки. Бля. А, вот, блин. Не, детские. Ой, фу, Ванина тут. О, повезло, что мы в масках. Блин, страшно. О, бля, рояль. Рояль? Разбит. Вау. Он не работает, Да. естественно. Тут спят бомжи, как вы видите, звуки вот. Но я сомневаюсь, что тут бомжи спят. Глянь, что это за знак? Нельзя кричать. Наверное, надо просто- Я не знаю, если честно, что это такое. Знак? Ладно, пойдем. Ну нафиг, пойдем дальше. Вот туда. Да ты первый пойдешь. Вот тут книги. Старые. Да. Глянь, документы ничего. Вот. Я испугался. Шучу. Да. Что там? Гляньте, ребят, Всё, второй ладно. этаж вообще в минусе. Ладно, давайте тогда выйдем и попробуем найти. А вот та самая дверка, кстати. Только мы ее не открывали. Не пробовали. Ваня, помнишь, раньше, полгода назад, осенью, да? А, год назад, мы там по второму этажу мы ходили, помнишь? Да, обвалили. Да. Ну, черт, пригнись. Выходим. Ребят, давайте, если вы под этим роликом наберете, ну, 15 лайков, то тогда мы с вами пойдем На второй этаж. на второй этаж через этот проход. Да. Вот, потому что, если честно, нам сейчас стрёмно идти, а так хотя бы будет мотивация туда идти за 15 лайков. Именно под этим роликом. И тогда мы пойдем на второй этаж. И снимем, что и покажем, что мы там увидели. Да. Это очень интересно, ребят. Мгм. Давайте. Ладно, продолжаем. Гляньте, ребят. Ваня вот чуть тут прыгал, в общем, и он чуть туда не упал. провалились. Опасно. Давай, я сниму. Не, ну нафиг. Давай. А то еще, ну да, ты понял, руки затрясутся, и мы упадем. Все капут. Пойдем туда, что ли? Правда, мы там были. Да. Пойдем. Давай на второй этаж. Ой, не курить. Написано. Ну, смокинг. Ну что? Что ты второй этаж говоришь? Да? Не второй этаж, когда 15 лайков под этим роликом будет. Да. Давай, ладно. Завершай. Это конец, ребят. 15 лайков, и мы выкладываем видео, где мы на втором этаже. М? Давайте.